Доброго времени ун, с вами как всегда я, Мефар. Я сменил свой ник, теперь я не Вару, теперь я Мефар. И сегодня мы проходим игру Метель. Я проходил только вторую главу на секретную концовку, вышла третья. Юджин, кто знает этого ютубера, то просто респект вам. Сегодня мы будем проходить первую. Почему я от первой до второй? Я уже пытался это снять, но мне во второй никак не попадался спидрановский респаун. Кто не знает, что такое спидран, это как его? Быстрое прохождение. Мне кажется, это все знают. Так, вот. Начать игру Зауна. Я не буду читать этот текст. Ну, кому он интересен? Давай. Так. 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 О! Мой любимый респаун. Так, я уже смотрел пароль до записи. Пилка по металлу нам не нужна. Да. 9, 4, 5. Полчаса. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Это что сейчас было? Это что? Это что такое было? Это как это? Я закрываю дверь на том моменте, когда он уже уходит, когда уже дверь открылась. Он должен сказать: "Слышись!" И ловит меня. Но нет! Он меня не... Вот это мне сейчас повезло. Спасибо разработчикам. Так. Опачки. Третью голову добавили. Третью голову. А собаки нет. Третью голову добавили. Прикол. А где сундук? Разработчики сундук не добавили. Добавили. Я не забыли сундук добавить. Я смотрел летсплей по этой игре. Там реально был сундук. Шпилька, рукоятка. Называйте как хотите. Ёлка летом. Я только сейчас заметил, что новогодняя ёлка летом, блин. Когда уже скоро осень. Так. Получается, что я сейчас должен делать? Я разбиваю вазу. Болторез. Это мы шумим, как мистер Мид. Я утопси смотрел все летсплеи. Он не замечает чертежи. А была у меня, если честно, чертежи? Или не было? Наверное, была. И как бы забывает то, что... он сидит в клетке. Ты бы не делал. Он сидит в клетке. Ты же Мефар. Я твой новый фанат. Спасибо за взрослость. Благодарю тебя. Пока. И, ребята, я часто вижу под своими видео комментарии: ты не стараешься, это кринж. Да, я просто 8-летний. Я очень хотел снимать видео, потому что я видел успехи других ютуберов. Я видел успехи А4, которого я теперь ненавижу. И теперь я, уже вот... Да, вот доказательство, что я проходил Метель, вторую главу. И вот, и поэтому не надо, пожалуйста, писать, что я типа тупой, фу, кринж. Как будто вы тоже, когда начинали снимать, у вас не было такого тупого актива. Типа вы не умели
как монтажировать, там монтаж делать, монтаж. Вон, когда Компот тоже начал снимать, у него вон какой голос был. Всем привет, дорогие друзья, с вами я Компот со своим крутым скином. Это единственное, как я мог. Сами посмотрите его первое видео или там второе, третье. Просто посмотрите, какой у него голос. Но у меня точно такой же голос ребенка. Как будто у вас такого кринжа не было, когда у вас было там первое видео, когда вам было 7, 5, 6 лет. Я лифт не вызвал. Кто это там пердит? Кстати, отсылка на третью главу стул. И отсылка на вторую главу ведро. Блин, то, что они добавили третью главу, это прикол ДС. И вторую они главу тоже добавили. Сейчас я вам покажу, как они добавили вторую. Вы просто посмотрите, во сколько я поздно снимаю. Просто. Это все для вас. Сейчас московское время в Люберцах. У меня вот такое. А так кто тоже живет в Люберцах, могу вам сказать свой адрес. Но если... Потому что бывают такие люди, которые... О, привет, я скоро к тебе приеду. Подстраиваются под детей. Типа это какие-то мошенники. А пишут с канала своего ребенка. Вот. Потом приезжают и ограбляют, блин, нас расстреливают, потом ограбляют, конечно. Поэтому я свой адрес спалить, пожалуй, не буду. Я, по-моему, я его спалил! Есть два способа побега, кстати. А ссылка на вторую концовку. А вот и вторая глава. Открываем. Все. Ну что ж, с вами был я, Мифар. Сегодня мы с вами прошли первую главу Метели, Алана. Завтра выходит видео, где я прохожу главу Эмили. Кстати, извиняюсь, что у меня так долго не выходили видео. Просто сами понимаете, проблемы, уроки, я уже перехожу во второй класс, поэтому извиняюсь перед вами. Всем goodbye, всем good luck, всем bye-bye.